слышно? А он звук такой даже, что это не подвеска где-то, а именно какая-то, блядь, железка или как защита вот что-то, блядь, за что-то задевает. Ну, защита-то там, блядь, нормально, что. Ну вот сейчас щелкнуло разок, да? Ну, не разок. Ну, в ямке щелкнуло, а Да. потом Я вот здесь вот сейчас выворачивать начал, тоже как бы оно что-то это. Такое ощущение, что что-то отваливается, блядь, уже.